Провела с ней почти каждый день своей жизни. Едва выпив утренний кофе, она спешит навстречу своей любимице. Они вместе гуляют и вместе занимаются. Ларин кормит слониху, поет, моет. Хороший уход, физическая и умственная стимуляция, убеждена она, помогут леди прожить намного дольше, чем живут слоны в дикой природе. Слониха действительно находится в отличной форме и отвечает любовью на любовь, даже играет с собаками и маленьким сыном дрессировщицы. Моника Вельде и ее сын Джонни IV проводят свои дни на медвежьем ранчо.